Я так долго ждал моего любимчика. Ладно. Хорошо. Иди ко мне. Скучал по твоему запаху. Скажите, вы ведь в жизни не видели такого красавца. Я называл его еврейским Марлоном Брандо. Я ведь его на одном яичке зачал. Нет, правда, не шучу. У меня всего одно. Второе не опустилось. Не такая уж редкость. Полную версию смотрите бесплатно на megogo.net.